Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Золотовалютные резервы Украины увеличены до 18 миллиардов долларов. Об этом заявил премьер-министр Украины Арсений Яценюк. Сегодня он выступил перед народными депутатами с отчетом, посвященным энергетической безопасности нашей страны. Речь шла о газовых переговорах с Россией, реорганизации нафтогаза. Больше об этом нам расскажет наш корреспондент Вера Свердлык. Она на прямой связи со студией. Здравствуй, Вера. Тебе слово. Здравствуй, Катя. Украина готова судиться с Россией и не только по газовым вопросам. Напомню, еще в пятницу правительство нашей страны подготовило иск в Стокгольмский арбитражный суд с требованием а, привлечь Россию прошу прощения, с требованием, чтобы Россия установила для Украины рыночную цену на газ. По словам премьер-министра Украины Арсения Юценюка, эта сумма должна составлять 268 долларов за тысячу кубометров. И напомню, что сейчас Россия требует практически вдвое больше. Но ну и отмечу, что судебное разбирательство пока что отложили по причине начала переговоров между нефтегазом и Газпромом. Но Однако, если э, этот диалог не даст никаких результатов, Украина все-таки обратится к международной фемиде. И что касается вопроса по Крыму, с этим Украина не медлит, и она уже обратилась к международным судам с требованием привлечь Россию к ответственности за аннексию Крыма, а также с требованием обязать Российскую Федерацию выплатить компенсацию нашей стороне. И по подсчетам украинского правительства она будет составлять больше триллиона гривен. Как подытожил вот такие непростые отношения Украины с нашей северной соседкой, прошу послушать Арсения Цунька его прямую речь газ воруют русские. Они у нас украли территорию. Они у нас украли Черноморнефтегаз. Они у нас украли 2,2 миллиарда кубических метров газа, которые сейчас находятся в Крыму. Так кто ворюет? Также сегодня с трибуны Верховной Рады Арсений Яценюк сообщил о том, что нефтегаз будет реформирован. На его базе будут созданы два предприятия, одно из которых будет отвечать исключительно за транзит газа, второе же будет отвечать за наполнение украинских газохранилищ. Далее депутаты перешли к работе по повестке дня и даже включили в нее дополнительный вопрос, дополнительный законопроект о введении моратория на конфискацию имущества, которое является залогом в валютных кредитах. Напомню, именно этого требовали украинцы, которые сегодня собрались под стенами Верховной Рады. Вот такие результаты на эту минуту работы депутатов. Заседание все еще продолжается. Про, следующие, про следующую работу депутатов расскажу чуть позже. Катя. Да, спасибо, Вера. Напомню, с нами на связи была наш корреспондент Вера Свердлык из Верховной Рады. Церемония инаугурации президента Украины состоится 7 июня в субботу в 10 утра и пройдет в сессионном зале Верховной Рады. За это проголосовали сегодня народные депутаты. Накануне Центральная избирательная комиссия объявила Петра Порошенко победителем на внеочередных выборах главы государства. А сегодня государственные издания «Голос Украины» и рядовый курьер» уже напечатали эту информацию. Вице-президент Джозеф Байден возглавит делегацию США на инаугурации президента Украины Петра Порошенко. Об этом говорится в сообщении Белого дома. Джозеф Байден встретится с украинскими лидерами, чтобы обсудить ситуацию на востоке страны, а также содействие Украине в вопросах борьбы с коррупцией и восстановления экономики. Прибудет на инаугурацию глава МИД Франции Лоран Фабиус. О своем намерении направить своего представителя на церемонию заявил министр иностранных дел Японии Фумио Кишида. Генпрокуратура Украины подозревает бывших чиновников в аннексии Крыма. Об этом заявил первый заместитель генерального прокурора Николай Голомша. Он отметил, что сейчас службы безопасности Украины расследует обстоятельства событий на полуострове и уже выяснило, что они готовились совместно с бывшими представителями власти. Более того, к финансированию сепаратистов на востоке Украины также причастно прежнее руководство страны. Уже они уже готовились к такому событию, как аннексия Крыма. Мы делаем такие выводы из того, что перевозилось имущество из Киева, из службы безопасности. Перевозились уголовные дела, которые были в Крыму. Минюст Украины будет добиваться освобождения амнистированных заключенных, отбывающих наказания в Крыму через международные суды. По данным ведомства, таких около 200 человек. Напомню, закон об амнистии в Украине вступил в силу еще в апреле. Он предусматривает досрочное освобождение около 26 тысяч осужденных за нетяжкие преступления. В то же время амнистированных людей продолжают незаконно удерживать в крымских тюрьмах. Они фактически стали заложниками оккупационной власти ПЛУ острова заявили в правовом ведомстве. Несколько исков Минюст уже направил в Европейский суд по правам человека. Мы приняли решение проводить коммуникацию через соответствующие международные учреждения. Это Еврокомиссар по правам человека, Совет Европы, Комитет против пыток Организации Объединенных Наций. Это те учреждения, которые имеют механизмы влияния на государство, массово нарушающие права человека. Когда будет получено первое решение Европейского суда по 39 статье Конвенции о немедленном освобождении незаконно заключенного, если Россия будет пробовать его не выполнить, то я думаю, это будет очень серьезный международный скандал. То я думаю, что это будет очень серьезный международный скандал. Девять с половиной тысяч жителей Крыма вынуждены были оставить полуостров и перебраться на материковую Украину. 550 человек выехали из Донецкой области, 150 из Луганской. Поток вынужденных переселенцев увеличивается. Таковы результаты действия путинского режима в Украине. Об этом сообщил зам администрации президента Андрей Сенченко. Чтобы расселить беженцев в разных областях, приготовили 42 тысячи мест. Мустафе Джимилеву вручат премию «Солидарность». Этой награда Польша отметит вклад лидера крымско-татарского народа в защиту демократии и прав человека. Церемония состоится в Варшаве при участии президента США Барака Обамы и других политических лидеров, сообщат Радио Свобода. Денежный фонд премии составляет 1 миллион евро. По словам Мустафы Джемилева, эти средства пойдут в фонд развития Крыма. Около 100 тысяч евро он пожертвует семьям героев Небесной Сотни. Мустафа Джемилев и Барак Обама проведут беседу, в ходе которой лидер крымских татар попросит президента США активизировать санкции против России. По его словам, ограничения должны действовать, пока не освободят последний квадратный метр захваченного Крыма. Войска Российской Федерации на украинской границе все еще представляют опасность. Об этом заявил генеральный секретарь НАТО Андерс Волграсмусен в интервью немецкому изданию The Welt. Он приветствовал отвод некоторой части российских подразделений, но считает, что оставшиеся войска представляют значительную опасность и могут в любое время вторгнуться на территорию Украины. Поэтому будет продолжать требовать от Москвы отвести оставшихся военных в места постоянной дислокации и прекратить дестабилизацию ситуации в Украине. Между тем, в самый разгар конфликта Россия начала военное учение с участием ракетных комплексов «Искадер». Президент США запросил у Конгресса миллиард долларов на военную помощь союзникам. Барак Обам рассказал, что эти деньги пойдут на усиленную подготовку и ротацию воск, дислоцированных в Европе. Кроме того, США собираются увеличить присутствие своих кораблей в Черном и Балтийском морях. Также американцы намерены повысить военный потенциал Украины, Молдовы и Грузии. Об этих планах американский президент рассказал во время визита в Польшу, с которого началось его четырехдневная европейская тур. Ну, а в Украине стартовало внешнее независимое тестирование. Проверку своих знаний выпускники начали с иностранных языков. Тест включает 43 задания. Максимальное количество баллов, которое сможет набрать абитуриент по этому предмету – 56. Результаты тестирования можно увидеть на сайтах украинского и региональных центров оценивания качества образования. В этом году организаторы ВНО ввели новшества. Обязательный технологический перерыв для оформления документов. А раньше документацию проверяли в рабочем порядке. Теперь это обязательно для удобства детей. Для того, чтобы их не отрывать. А время добавляется к времени работы над тестом. А больше принципиальных отличий в этом году в процессе тестирования нет. Сессии, прохождения тестирования mm -hmm. нет. Укрзалезница максимально увеличила количество вагонов для крымских выпускников, которые будут проходить внешнее независимое тестирование на территории материковой Украины. Железнодорожники добавили к поездам по 5 дополнительных вагонов, сообщают на сайте ведомства. Укрзалезница просит абитуриентов заранее приобрести билеты для поездки. Ну и сейчас из Крыма в разные населенные пункты Украины ходит 21 поезд. На этом у меня пока все. До встречи.